Я вам покажу. Вот усыпила, а чтобы мох не рос, видишь, черные пятна остались. Да, все. Типа уничтожили. Он почернел. Да. А вот наши посаженные Ага. веточки. Одна, Узнаю. 2, 3, 4, Узнаю, 5. узнаю свои эти заросшие плесенью. Накроем листочками, пусть им будет теплее. Ух, ну что, чем займемся сегодня? Будем вешать занавеску. Да, надо было вот здесь немножечко прибраться, а то просто там ахтун какой-то. Страшно смотреть. Поэтому завесим занавеской. Не, давай зажгем костер. Да неохота, не успеем ничего сжечь. Ну пусть погорит вот тут на территории, потом зальем. Не, на территории не будем что-то сжигать. Здесь еще. Ну давай здесь бочку поставим. Только машину надо было убрать. Давай машину загоним туда. Ну только по-быстрому, и будем мало пожечь. Вот здесь вот в уголочке сделаем это. Если что, типа останется, ничего страшного. Ну зальем водой и Ну зальем водой и оставим. А в следующий раз приедем и уберем. Да. А когда будет в следующий раз? Неизвестно, как обычно. Там видно будет. Давай, начнем уже. Можешь сказать привет. Всем привет. Мы занялись уже работой. Работа тут полным ходом. Да, я уже испачкался. А я в старых перчатках. Дрявых? Тоже надо сжечь. Пожгем чуть-чуть мусор сегодня. Да. Еще что-нибудь сделаем. Ладно, давай. Да, пойдем, пошли. Спички. Да, поджигай. Уже? Ну, наверное. Такое недоразумение в подворотне у нас взялось. Почему? Потому что мы тут наводили порядок, собирали мусор, временно его складывали здесь, чтобы дождаться хорошей погоды, устроить костер и сжечь мусор. Здесь у нас стройматериал, который тоже у нас нашелся в процессе разборки всего, что тут было. Что-то мы принесли со склада, так скажем, и планировали строить в этом году сарайчик, но потом подумали, что может нам сарайчик совсем и не нужен. Поэтому пока он стоит здесь, приберем мусор, строительный материал, наверное, отнесем обратно на склад. Ну и все, собственно, тогда освободится подворотня. Сейчас у нас еще задача повесить здесь занавесочку красивую, чтобы не заметало снегом туда в подворотню. Вот сейчас будет зима, много снега, будет висеть красивая занавесочка, у нас все будет там чисто, не надо будет убирать, махать лопатой. Как-то так. Поэтому разгребаем этот весь мусор. Так, вот здесь еще тоже куча, которую нужно сжечь. Потому что вот занимаемся не только вот этой стороной, но и этой. Играю в Шрёдер. Ну как играю? Меня очень вежливо попросили. Будет красота через пару минут. Сейчас убираем. Мы за этим проследим.
догорающий костер. Займемся распаковкой. Ну что? Как обычно, сделаю всегда не так, как надо. Хотя спрашивал. Понятно? Да, все понял. Ну, школ наш пар из сорта. Кепки. Выше норм. Дело сделано. Можно одевать. Можно пробовать завинчивать вот сюда и натягивать. Здесь норм. Все. Можно пробовать. Пойду посмотрю, какая красота. Ну-ка, стусительно. Ну, просто посмотри. О, господи. Ничего себе. А, ну правильно, очень натянут. Я думаю, что так провисает? Ну, ничего себе, какой вес в этой занавесочке. Думаю, что когда мы здесь реновируем стенку, покрасим ее в коричневый цвет, как дровяник. Здесь будет коричневая, а здесь будет зеленая, как будто будет сливаться с травой. Визуально будет расширять пространство. Что как будто здесь не какая-то подворотня, постройка, а газон, который не надо косить. Газон, который косить надо. А здесь знаешь, что надо? Что надо? Надо эту землю покидать туда. Ну, покидай туда. Ну, надо лопатой кидать, поэтому я тут как бы бессилен. Да-да. Ну, чуть-чуть буквально. Да-да. Туда. Туда. А можно было бы откуда-то и куда-то? Можешь куда-то, я только как скажешь. Что делаешь? Вот, решила здесь убрать. Туда в низину набросать на земли. А сюда привезем хорошее. Все. Пойдем уберем тот уголок. Но еще надо будет одно убрать. Тачку? Тачку. Я думаю, тут не одну. Тогда надо откопать побольше. Я предлагаю туда забросать. А я думала, зачем бросать, если можно сразу туда. Я воды еще капаю. А что ты не привез мне тачку? А? Да вот тут ковыряюсь. Ну так привези мне, это не тяжелое. Сереж. Сейчас. Сейчас мы привезем сюда землю. Одну тачку уже Серега привез. Вот вторая на подходе. Тут
туда же, на то же место. На то же место, Сереж. О, на то же место. Да, еще одно точно. Все, я пошел. Чайку попили. Силы появились. Пойдем работать. Еще несколько тачек вместе. Несколько тачек. И закроем тогда эту дырку. Да. Вот какую штуковину я нашел у нас в костре. Да ты там не только такую найдешь. Да, еще одну надо тоже. Надо расправить. Значит, ничего не понятно. В смысле, не Ну, видно? у меня рост маленький. Ниже надо. Не, натянуть не надо вот так ниже. Чуточку левее. Вот так. Еще левее. Нет. Чтобы морщины вон там не было сверху. Где сверху? Вот Здесь? где-то, да. Не получится. Ну это вот так вот иди. Ну что? Нам надо молоток. Молоток. Кто-нибудь видел молоток? Был же где-то. Проклятие. Где молоток? Там, наверное. Ну, как-то так. Но тут особо как бы некуда, тут только перевинчивать только вот так вот. Я думаю, что без натяга. Так. Так. Да. А нижнюю там сейчас решим, когда эти две привинтим. Ну так. Вот так темно теперь. Ага. Там, где надо, приподняли. Красивенько привинтили на шайбочке с шурупчиками. Все, теперь никакой снег не заметет. Всю зиму там будет теперь чисто, бесснежно. Надеюсь, прослужит долго. Это нам делала фирма. Вот. Не говорю, чтобы не рекламировать. Вот. Ну, посмотрим, как будет в этом самом. В работе. Надеюсь, не оторвет ветер. Как будто ворота. Ну, Петровна, что скажешь? Отлично, мне нравится. Супер. Как ты говорил, это трава, и я на травушке лежу. А я знаю, что здесь когда-то была бочка. Наши зрители помнят. Здесь когда-то был желтый навес таинственный, в котором лежал плуг. Все это было летом.
Сейчас пришла осень. И все Ничего убралось. не стало. Ни бочки, ни навес. Кстати, смотри, какая трава большущая. Можно было ее подстричь. Особенно вот здесь, посмотри. Да, под бывшей компостной кучкой трава что надо. Такое бы везде. Выше моей ладони, смотри. Может, нарвем попугаем? Не, не будет такое есть. Им бы лучше другую травку. Пошли. О, птичкам нашим. До новых встреч в новых видео. Пока-пока.